Сегодня у нас 25 число. На балконе уже становится холодно, поэтому я сегодня немножко пошлифую. В общем, у меня тут лежит женщина с прекрасными румяными сиськами, но я почему-то не хочу ее делать. Я хочу сделать братана камину. Давайте я его сейчас немножко пошлифую. Завтра уже... Завтра уже буду грунтовать. Жесткий пресс. Надо себе такой же накачать. Опа. Ля. Но у него тоже, наверное, румяные сиськи. Кстати, я вот этого художника, который делал, который создавал камину, я его руки целовал, я вам отвечаю. Потому что настолько грамотно сделать поддержки я еще нигде не встречал. Потому что сам-то я не умею их делать. Но, к примеру, художник даже предположил то, что плащ за раз не может распечататься. Типа, если вот такой же мелкий принтер, он разделил его на две части. Но, к сожалению, у меня оказался еще меньше. Мне пришлось разделить его на 3 части. И он просто, здоровый, сволочь. Вообще, я могу рассказать историю, наверное, из таких вот. Это как мы с другом блевали на речке. И как меня после прививки ковида у меня начались галлюцинации. Но я думаю, это не так интересно. Еще покроются грунтом и вылезут еще какие-нибудь проблемы. Их надо будет тоже просто вот так вот. Шорк, блядь. В принципе, эта часть готова. Потом еще загрунтовать все. И будут еще косяки, понятно, известны. Мне кажется, самое долго это будет плащ, потому что у него вот эту каждую нужно вот так пройти, каждую. Вот тут я зашлифовал. Молодчик вообще. Фокусируйся. Иди ты нахуй тогда.